Привет, друзья! Сегодня купил вот такие часики. Называются они Слава Холодильник. На ходу, БУ, конечно, с гравировочкой с обратной стороны. Здесь есть календарь и дата. Довольно-таки редкие часы. И новые такие будут стоить около 100 американских долларов. Эти я купил за 600 гривен. Я покупаю советские часы. Присылайте фото и видео для оценки.